Если вы увлекаетесь стоицизмом, то вам просто необходимо освоить искусство управления гневом. Вот как это сделать. Во-первых, сделайте паузу, глубоко вдохните, сосчитайте до 4. Это даст вашему мозгу немного остыть, как говорится, перевести дух. Во-вторых, переосмыслите ситуацию. Спросите себя, чему я могу научиться из этого? Ведь каждая трудность – это шанс для роста, как говорил Ломоносов. Математику уже затем учить надо, что она ум в порядок приводит. В-третьих, отстранитесь. Помните, вы не можете контролировать других, только свою реакцию. Сосредоточьтесь на своем внутреннем спокойствии, как будто вы медитируете в летнем саду. В-четвертых, поразмышляйте. Подумайте о ситуации в целом. Будет ли это иметь значение через год? Скорее всего, нет. Как говорится, пройдет и это. Наконец, практикуйте благодарность. Переключите свое внимание на то хорошее, что есть в вашей жизни. Благодарность растворяет гнев, как петербургский дождь смывает пыль с улиц. Итак, в следующий раз, когда вы будете на взводе, используйте эти стоические техники. Сохраняйте спокойствие, будьте сильными. У вас все получится. Держите хвост пистолетом.